Итак, уважаемые коллеги, еще раз добрый день. Вторая часть нашей встречи будет посвящена снова кашлю. Очень все-таки много существует вопросов, очень много непознанного, что такое кашель. И я бы хотела вот во второй части моего сообщения остановиться на некоторых вопросах о дифференциальной диагностике кашля, интересных моментов о кашле, как можно правильно назначить лечение нашим пациентам, что не нужно делать нашим пациентам, чтобы вам просто легче было в лечении и работе с пациентами. Но начну с интересных фактов о кашле. Вообще кашель является привилегией человечества. Вы не увидите ни одного животного, чтобы он имел кашлевой синдром. Могут животные чихать, но вот именно кашель – это привилегия человечества. Если мы в интернете наберем слово английское cough, то увидим, что это больше идет запросов, чем такие симптомы, характерные для заболеваний верхних и нижних дыхательных путей, как хрипы и одышка. Считается, что 30% населения в возрасте от 20 до 48 лет постоянно страдают от кашля. Это очень много. И посмотрите, что 70% это женщины, то есть женщины еще те кашлюнки. В России кашель стоит на 5-м месте среди всех болезненных симптомов. И у 10 до 38% направления к пульмонологу фигурирует неизвестный кашель. То есть оказывается, что пульмонологи только могут дифференцировать, хотя это не так. И ежегодный объем продаж безрецептурных противокашлевых препаратов составляет примерно 1 миллиард долларов. То есть это огромные суммы, когда мы видим, что наши пациенты, наши сограждане тратят огромные деньги, чтобы вылечить кашель. И вопрос, всегда ли это успешно? Но думаю, что не всегда. То есть попытаемся опять разобраться с кашлем. Когда мы опрашиваем нашего пациента, надо правильно описать кашель. Вообще, как стоит описывать кашель в истории болезни. Кашель бывает разный по интенсивности. Это покашливание, это легкий кашель и сильный кашель. Классификация по продолжительности тоже есть. Бывает острый кашель, который имеет место быть до 3 недель, подострый или затяжной до 8 недель, с 3 до 8 недель и хронический более 8 недель. И по продолжительности кашлевого акта бывает эпизодический, либо кратковременный, мы называем приступообразный кашель, либо постоянный кашель. И в зависимости, есть ли у нас мокрота или нет, еще раз, мы делим на непродуктивный кашель сухой и продуктивный. Продуктивный тоже в свою очередь делится на истинный кашель, это ложный кашель при заболевании верхних дыхательных путей, неэффективный кашель, то есть не выполняющий дренажную функцию. Есть недостаточный кашлевой рефлекс, вязкая мокрота или выраженная бронхиальная обструкция. Вот именно у каких пациентов есть недостаточный кашлевой рефлекс? Но либо это очень пожилые люди, когда мы их смотрим, ну в том числе я говорю, сделайте хороший вдох. Пожилые люди не могут вдохнуть, они поднимают только плечики и делают имитацию вдоха. То есть, конечно же, у таких пациентов будет недостаточный кашлевой рефлекс. Есть такие пациенты, как взрослые, так и детки, так и пожилые люди, у которых вязкая, трудноотделяемая мокрота. И, конечно, они предъявляют жалобы, как будто бы что-то мешает в области глотки. Настолько вязкая мокрота, что она препятствует отхождению. И пациенты, которые имеют выраженную бронхиальную обструкцию. У каких пациентов такая бывает? Но, как правило, это обострение хронической обструктивной болезни легких, затянувшееся обострение, либо тяжелая бронхиальная астма, либо те пациенты, которые у нас не обращаются к врачам, провизорам, к фельдшерам, они начинают самостоятельно лечиться. Самостоятельно мы лечимся всем, что угодно. То, что я в первой части лекции говорила. Мы начинаем пить разные травы, высушенные, мы пьем мед. Причем немногие знают, что на продукты пчеловодства бывают аллергические реакции. Это настои. И каждый человек думает, почему бы нет, ведь все-таки травы лучше, чем синтетические препараты. Итак, в истории болезни мы тогда пишем, у пациента
покашливание, кашель сохраняется в течение 3 недель, он эпизодический. То есть уже будет понятно, с чем лечить и как и чем лечить нашего пациента. И предположить, что, возможно, у пациента может быть острая вирусная инфекция, и назначить определенные лекарственные препараты, в том числе симптоматические, либо этиотропные. Классификация кашля. Еще раз хочу вам подчеркнуть, что сухой кашель не сопровождается откашливанием мокроты, и, как правило, бывает при таких заболеваниях, как коклюш, это ларингит, трахеит, как правило, это начало трахеита, это инородное тело и экспираторный стеноз гортани. И влажный кашель сопровождается откашливанием мокроты. Как правило, бывают такие при заболевании верхних дыхательных путей, это синуситы, риносинуситы, и заболевания нижних дыхательных путей, это и бронхиты различные этиологии, бронхиолиты, бронхоэктазы, пневмония и туберкулез. Еще один такой важный момент и важный вопрос. Когда мы встречаемся с пациентом, мы всегда должны дифференцировать все-таки, какой кашель. Вот если бы я с вами разговаривала вживую, вот как бы вы ответили и спрашивали пациента, когда кашель? И тогда пациент мог сказать, у меня кашель утром, больше в утренние часы. И, как правило, когда наши пациенты говорят, что кашель в утренние часы, мы можем предположить уже, что у него имеется заболевание верхних дыхательных путей. Если кашель в течение дня, то, как правило, это заболевание бронхолегочной системы. Если кашель беспокоит ночью, когда ложится человек в горизонтальное положение, то кашель приобретает, скорее всего, заболевание желудочно-кишечного тракта, как правило, гастроэзофагальная рефлюксная болезнь. То есть мы уже с вами на первом осмотре и общении с нашим пациентом можем немножко дифференцировать и назначить правильное лечение. Я привела пример характера кашля при различных заболеваниях. Может быть, он вам, конечно, очень понадобится, эта табличка, чтобы спрогнозировать какой-то кашель и правильно начинать лечить. Итак, начнем с непродуктивного кашля. Он тоже делится, в свою очередь, на острый кашель и хронический. Непродуктивный, то есть без отхождения мокроты, бывает при острой вирусной инфекции. Это при тромбоэмболии легочной артерии, при сердечной астме, или ее называют стенокардия. Это может быть пневмоторакс, когда происходит разрыв легкого в силу буллы. Либо это коклюш, инфекционное заболевание, возможно, аспирация инородного тела. Есть непродуктивный хронический кашель, и такой встречается при заболевании верхних дыхательных путей. Это может быть гастроэзофагальная рефлюксная болезнь, это могут быть и интерстициальные заболевания легких, в том числе это саркоидоз легких и внутригрудных лимфоузлов, либо идиопатический легочный фиброз. Это объемные процессы средостения, когда опухоль давит на близлежащие ткани, и раздражение происходит рецепторов, и появляется хронический непродуктивный кашель. Это новообразование и может быть прием некоторых лекарственных препаратов, таких как амиодарон и ингибиторы ангиотензин превращающего фермента. И, конечно, самый непонятный кашель, и бывает так, что мы не можем даже понять, что такое, бывает невротический кашель или психогенный кашель. В свою очередь, по характеру кашля продуктивному мы тоже можем сказать, есть острые заболевания и хронические заболевания. Продуктивный кашель при острых заболеваниях встречается, таких как острый бронхит, уже на 3, 4, 5 день заболевания. Это обострение хронического бронхита или хроническая обструктивная болезнь легких, конечно же, пневмония. И продуктивный хронический кашель может быть при хроническом бронхите, либо хроническая обструктивная болезнь легких у табакокурильщиков, когда они курят, то происходит отток слизи, и человек выбрасывает как раз вот этот секрет наружу. Это может быть бронхиальная астма,
бронхоэктазы, муковисцидоз, может быть новообразование, в том числе злокачественное новообразование, туберкулез, причем на сегодняшний день опять вспышка идет туберкулеза, очень много пациентов стало инфицировано быть микобактериями туберкулеза. И также продуктивный хронический кашель, это может быть при сердечной недостаточности. То есть масса заболеваний, которые может приводить как к продуктивному и непродуктивному кашлю. В большинстве случаев сухой кашель через 3-4 дня от начала вот именно респираторного заболевания переходит в продуктивный кашель. И это связано с увеличением бакаловидных клеток, продуцирующих слизистый секрет. Этот слайд нам показывает вообще, какие возможные причины бывают кашля. Всего 53 причины кашля. И если мы с вами будем разбирать подробно, то мы увидим, что кашель бывает инфекционный. Такие заболевания приводят как острые респираторные вирусные инфекции. Это бронхиты, корь, пневмония, ларинготрахеиты, хронические бронхиты различной этиологии, муковисцидоз, синдром Картагенера, ну и другие заболевания. И еще есть, как я недавно сказала, конечно же, это туберкулез. Есть аллергические заболевания. К аллергическим заболеваниям относятся аллергический ринит, аллергический аденоидит, бронхиальная астма. И среди других заболеваний мы видим снова пороки развития бронхов и легких. Это патология верхних дыхательных путей, в том числе полипы, инородное тело, неврология, психиатрия, кардиология, хирургия, курение, в том числе пассивные, побочные эффекты лекарственных средств и окружающая среда. То есть на самом деле кашель это настолько интересный такой симптом, и нам надо с вами быть подкованными, чтобы просто понимать, инфекционный ли это кашель, либо аллергический, либо, конечно, психиатрия, да, и направить к тем специалистам, которые помогут нам разобраться с этим. Еще один вопрос, который беспокоит моих коллег, в том числе терапевтов, всегда ли нужны антибиотики при кашле? Как мы сказали, что на первом месте среди всех заболеваний таких на первом месте стоит острая вирусная инфекция. И при острых вирусных инфекциях, конечно же, антибиотики не показаны. Почему? Потому что, как правило, этиологический фактор выступает вирусы. Мы понимаем, что вирусы антибиотиками не лечат. Мы всегда назначаем антибактериальные препараты только при присоединении инфекции. Когда появляется температура или температура не падает. Если присоединяется инфекция, и мы видим, мокрота была слизистая, стала слизисто-гнойная, пациенты говорят, кусками отходит желтовато-зеленоватая мокрота по полстакана, либо проявление кровохаркания, да, скорее всего, это уже нужны антибиотики в этой ситуации. Но начинаем всегда с противовирусных. И еще такой момент, ведь кашель может быть сочетаться, либо не связан с острой вирусной инфекцией, нам правильно нужно определить, все-таки кашель связан с заболеванием нижних дыхательных путей, либо кашель может быть вероятностью заболевания, допустим, желудочно-кишечного тракта. Какой же механизм выбора терапии при кашле? Считается, что алгоритм выбора лекарственных препаратов, сопровождающийся кашлем, мы должны оценить. Все-таки кашель идет сухой, без отхождения мокроты, навязчивый, мучительный, болезненный, который нарушает нашего пациента сон и аппетит. Мы, конечно, должны назначить противокашлевые и обволакивающие лекарственные препараты. Если идет кашель с отхождением мокроты, он малопродуктивный, ненавязчивый и не нарушает сон и аппетит, мы назначаем отхаркивающие препараты рефлекторного действия с муколитическим и противовоспалительным эффектом. И если у нас кашель с отхождением густой, вязкой, плохо отхаркивающей мокротой, мы можем назначить муколитики, в том числе сочетать с препаратами второй группы. Особенностью при кашле с отхождением мокроты рекомендованы муколитические отхаркивающие препараты. И только рациональное использование современных лекарственных средств и способов их доставки
в комплексной терапии заболеваний дыхательной системы позволит существенно повысить эффективность и безопасность проводимого лечения. Какие же существуют противокашлевые препараты, супрессанты кашля? Во-первых, нам нужно отметить, что они назначаются по показаниям. Но прежде всего это пневмоторакс, да, когда разрывается була и у нас легкое компрессируется. Компрессия идет, появляется одышка, мучительный кашель, и человека нужно госпитализировать срочно в торакальное отделение для уже оперативного лечения. И таким пациентам, конечно же, мы даем противокашлевые препараты. Это состояние после оперативного вмешательства, как вы знаете, что эндотрахеальный наркоз многим дается через трахею, и когда идет компрессия трахеи с помощью препаратов, тоже возникает дискомфорт у пациентов, особенно когда идет какая-то тяжелая полостная операция или на органов грудной клетки, конечно же, тоже мучительный кашель. И кашлять это невозможно, потому что все болит. Мы тоже должны назначить нашим пациентам противокашлевые препараты супрессанты. И, конечно же, коклюш. Коклюш является инфекционным заболеванием. Если казалось еще несколько лет назад, что вакцинация против коклюша держит хорошо иммунитет, то есть практически нет заболеваемости, но на сегодняшний день я вижу даже эпизодические случаи коклюша у взрослых. Конечно же, взрослые заражаются от детей, которые уже не вакцинированы, у которых мамы попросили медотводы. То есть детки начинают болеть коклюшем и, конечно, заражают взрослых пациентов. Кашель настолько мучительный до рвоты, и, конечно же, необходимы супрессанты кашля. Другая категория – это мучительный кашель, даже при острой вирусной инфекции, может быть и при коронавирусной инфекции, которая значительно ухудшает состояние больного. И мы должны дать пациенту снова противокашлевые препараты, чтобы ему было комфортно, чтобы прекратить кашель и даже не нагнетать температуру, и в том числе, если у пациента имеются какие-либо булы, чтобы булы не лопнули. И бывает до сих пор очень интересные методы исследования, как бронхоскопия и бронхография. Если бронхоскопия еще выполняется на сегодняшний день, то бронхография – это казуистический такой метод исследования, потому что на сегодняшний день уже работает хорошо компьютерная томография с контрастированием, и нам на компьютере все видно, все измененные бронхи. Но тем не менее, перед данными процедурами тоже необходимо дать противокашлевые препараты. Большинству пациентов с острой вирусной инфекцией использование противокашлевых лекарственных препаратов не рекомендуется. Показания для их назначения только короткий курс в течение 3-4 дней. Это может быть сухой, малопродуктивный, навязчивый и мучительный кашель. И при одышке или затрудненном вдохе, нарушающий самочувствие нашего пациента. Вопрос, почему нельзя назначать противокашлевые препараты при острой вирусной инфекции? Ну, нецелесообразно. Идет отек, идет гибель мерцательного эпителия, и начинает скапливаться все эти и убитые клетки, и излишки слизи в дыхательных путях. И нам нужно, чтобы это все выводилось кашлевым толчком. Но так как если нам дать противокашлевые препараты, начинает инфицирование, и мы видим проявление гнойных бронхитов. То есть только мы назначаем при острых вирусных инфекциях, и если нашему пациенту некомфортно, он болеет, и данный кашель нарушает его самочувствие. Расскажу вам еще о некоторых мукоактивных препаратах. Муколитики делятся на две группы. Это ферменты, к ним относятся дарназа альфа, и неферментные препараты. Это производные цистеина и производные вазоцина. К производным цистеина относятся ацетилцистеин, карбоцистеин и его лизиновая соль и эрдостеин. И производные вазоцина, в свою очередь,
Это такие препараты, как амбраксол. Мы знаем, что есть оригинальный препарат лазолван и дженерик амбробена, и к вазоцим относится бромгексин. К муколитикам относятся, вернее, вторая группа, это не муколитики, а экспекторанты. К ним относятся секретомоторные средства. Это может быть гипертонические растворы, такой как гианеп. Гианеп – это гипертонический раствор натрия хлорида 7% с гиалуроновой кислотой. Мы назначаем данный препарат для лечения бронхоэктатической болезни у пациентов с хронической обструктивной болезнью легких, когда мы видим тяжелый вязкий секрет, который трудно отхаркивающий, и у деток такое заболевание, как муковисцидоз. Также относится к экспекторантам гвайфеназин. И есть комбинированные препараты. К комбинированным препаратам относятся сочетания как бромгексин, гвайфеназин и сальбутамол. И все вместе это называется аскарил. Чуть-чуть по аскарилу расскажу позднее, потому что многие ошибки, которые совершают у нас участковые терапевты, фельдшера, связаны с тем, что массово назначают комбинированные препараты с бронхолитиками в сочетании. Мукоактивные препараты. Фармакодинамические эффекты мукоактивных препаратов реализуются через увеличение толщины слоя бронхиального секрета, изменение вязкости и уменьшение адгезии гель-слоя за счет повышения активности ресничек и ликвидации бронхоспазма. И выделяют следующие группы препаратов. Первая группа – это стимуляторы мукоцилиарной функции. К ним относятся бета-адреномиметики, теофилины, амбраксол и бромгексин. Я немножко вас предостерегу и скажу, что адреномиметики очень замечательные препараты, но надо иметь в виду, что они вызывают учащенное сердцебиение, называется тахикардия. И пациентов, у которых имеется тахиаритмия, возможно нарушение ритма сердца. То есть с ними всегда нужно аккуратно, либо в половинной дозе назначается данный препарат. И особенно у пациентов старшего возраста, пожилых пациентов, когда мы должны немножко уменьшить дозу препарата. И теофилины. Все бы ничего, но нужно большие дозы препарата, токсические дозы, чтобы наступил эффект. Но опять же, теофилины влияют на сердечно-сосудистую систему. Вторая группа препаратов – это препараты, увеличивающие толщину слоя. Это местные регидранты и секретолитики, куда входят растворы хлорида натрия, гидрокарбоната натрия. Стимуляторы бронхиальных желез, иодид калия, натрия, иментины, сапонины, эфирные масла. К эфирным маслам относятся трава чабреца, анис, эвкалипт. И очень пациенты наши очень любят данные препараты, считают, что настолько эффективно, и они предпочитают именно эфирные масла. Но опять же, скажу, может быть, чуть позже, что не всегда растительные препараты, они лучше, чем синтетические. И третья группа – это препараты, влияющие на гель-слой, которые действуют в просвете бронхов. К ним относятся ацетилцистеин, химотрипсин, рибонуклеаза и препараты, нормализующие внутриклеточное образование бронхиального секрета. К ним относятся бромгексин и амбраксол. Какая же существует классификация отхаркивающих лекарственных препаратов? Это тиол-содержащие препараты. К тиол-содержащим препаратам относится ацетилцистеин. Ацетилцистеин расщепляет связи макромолекул гликопротеина слизи, и в результате реакции образуются производные с ацетилцистеином, имеющие значительно меньший молекулярный вес. За счет этого происходит снижение вязкости мокроты. Группа карбоцистеина. Карбоцистеин активирует фермент бакаловидных клеток, под влиянием которого замедляется продукция кислых муцинов, нормализуется соотношение нейтральных или кислых муцинов в слизи, восстанавливается структура слизистой и уменьшается количество бакаловидных клеток, и как следствие уменьшается количество вырабатываемой слизи. При этом улучшается мукоцилиарный клиренс. Протеолитические ферменты трипсин и рибонуклеаза уменьшают вязкость и эластичность мокроты, обладают противоотечным и противовоспалительным действием,
однако практически не применяется в пульмонологии, так как могут спровоцировать нежелательные побочные эффекты. И последняя группа вазоциноиды, к ним относятся бромгексин и амброксол, оказывает муколитическое, секретолитическое и отхаркивающее действие, что связано с деполимеризацией и нарушением мукопротеинов и мукополисахаридов, входящих в состав мокроты, повышает уровень сурфактанта и улучшает, конечно, тем самым мукоцеллярный клиренс. И тут такой вопрос, который, опять же, будоражит умы ученых, наших пациентов и врачей. Лучше ли растительные отхаркивающие, чем синтетические, да, или производные вазоциноиды? Скажу, что нет. Почему? Потому что многие лекарственные препараты растительного происхождения, они еще обладают, увеличивают секрецию желез желудка, они рвотные. И мы видим, что если даже ошиблись с диагнозом, то есть у пациентов может быть не какой-то хронический бронхит, обострение, а типично при как раз весенне-осеннем смене погоды нарушаются как раз процессы кислотообразования, и мы видим гастроэзофагальные рефлюксные болезни. И тем самым растительными препаратами мы усиливаем секрецию и усугубляем патологию желудочно-кишечного тракта. То есть настолько все нужно аккуратно с этим идти, никаких самостоятельно растительных отхаркивающих препаратов не назначать. Лучше уже с определенными эффектами, которые я продемонстрировала вам на прошлом слайде. Как же мы должны с вами оценить критерии эффективности? Помогают нам лекарственные препараты, муколитики в терапии или нет? Существуют критерии, как и у всех заболеваний. Итак, клинические параметры эффективности муколитической терапии. Прежде всего, это изменение кашлевого дренажа, продуктивность кашля усиливается, увеличивается временной интервал, в течение которого сухой кашель трансформировался в продуктивный. В том числе идет динамика аускультативных изменений в легких, уменьшение или исчезновение одышки в покое или при нагрузке, уменьшается частота бактериальных осложнений, увеличивается продолжительность периода болезни, при котором сохраняется обструкция на данном участке респираторного тракта. Улучшается самочувствие пациента, увеличивается качество жизни в том числе. И если мы будем с вами смотреть лабораторные инструментальные исследования, то мы сделаем спирометрию, и окажется, что увеличивается объем выдоха за первую секунду и форсированная жизненная емкость легких у пациента. А какие же имеются отличительные моменты и особенности кашля у деток? У деток идет повышенная вязкость бронхиального секрета, и это основной патогенетический фактор формирования кашля у детей первые 5 лет жизни. Происходит нарушение скольжения мокроты по бронхиальному дереву, повышение адгезивности бронхиального секрета, недостаточная активность мерцательного эпителия бронхов и несостоятельность сократительного аппарата бронхиол. И также возможно быть недостаточный синтеза сурфактанта, биологически активного вещества, которое не дает распадаться нашим альвеолам. И начиная с возраста 5-6 лет в механизме возникновения кашля большое значение приобретает бронхоспазм и гиперреактивность. То есть, когда мы нашим пациентам даем большое количество мукоактивных препаратов, это тоже неправильно. Нужно смотреть именно физиологические особенности у деток. И хочу привести вам клинический пример, какие бывают очень разнообразные, примерно каждый день встречаются, и нам надо с вами выбрать правильную тактику лечения наших пациентов. К примеру, пациентка К, 40 лет, предъявляет жалобы на кашель в течение суток, причем кашель малопродуктивный, периодический кашель приступообразный до рвоты, температура до 38 градусов, слабость, недомогание, боли и першение в горле и слизистые выделения из носа. То есть мы уже можем предположить, какой кашель. Тут все описано, что температура. Заболела остро 2 дня назад, вызвала на дом врача. Вот здесь нам надо с вами подумать, что у нашей пациентки предположить и назначить обследование и тактику вывести лечение данной пациентки.
Из анамнеза жизни известно, что курит эпизодически, аллергологический анамнез спокоен, профессиональной вредности нет, по семейному анамнезу не отягощена по бронхиальной астме. Объективно состояние удовлетворительное, кожные покровы физиологической окраски влажные, в зеве умеренная гиперемия, миндалины без налетов, температура 37,2 градуса Цельсия, пальпируются лимфоузлы околоушные, грудная клетка симметричная, равномерно участвует в акте дыхания, при пальпации без особенностей, безболезненная, при перкуссии легких звук ясный, легочный, тонус сердца ясный или правильный, частота сердечных сокращений 90 ударов в минуту, давление 100 на 60 мм ртутного столба, дыхание визикулярное, хрипов нет. Частота дыхания 16 минут. Живот мягкий, безболезненный, синдром сотрясения поясничной области отрицательный с двух сторон. Стул, диурез в норме. То есть из всего вышесказанного мы можем предположить, что да, у пациента есть острая вирусная инфекция, множественная локализация, например, ОРВИ с явлением ринофаринготрахеита. Возможно, может быть и написать бронхит, потому что кашель – это проявление уже воспаления как трахеи, так и бронхов. Это острое состояние, потому что пациентка заболела остро, и нам надо с вами правильно назначить лечение. Что назначить пациентке? Вот какие ошибки могут совершать? На приеме я вижу, что назначаются сразу пациентке антибиотики, назначаются пациентке противовирусные препараты. Почему так нельзя делать? Мы знаем, что острый период антибиотики не работают, нет обсеменения еще вот той инфекции. Конечно же, назначение противовирусных препаратов. Антибиотики можно нам присоединить, если будут уже проявления воспаления инфекции. Или пациентка будет температурить, лихорадка будет сохраняться длительное время, конечно, мы должны назначить уже антибиотики. Я вижу, что не только сочетание антибиотиков, но и назначается ацетилцистеин сразу же практически с первого дня заболевания. Но опять же таки вернемся к первой части лекции, когда я говорила, что вирусная инфекция идет планомерно. Сначала идет отек 3-4 дня до 4 дня, и ацетилцистеин нельзя принимать, потому что нечему уже расщеплять, там все отекло, и только когда мокрота будет максимально заполнять, и пациентке будет просто тяжело отхаркнуть мокроту, и, конечно, она будет закашливаться. Нельзя делать. Некоторые сочетают назначение бронхолитиков, например, ингаляция через небулайзер Биридуал, допустим, с физиологическим раствором, возможно назначение амброксола, и тут же пишут аскарил. И вы знаете, что Биридуал – это комбинированный препарат бета-адреномиметик и М-холинолитик, а в состав аскарила входит сальбутамол. То есть мы увеличиваем частоту сердечных сокращений нашим пациентам. Пациентке тяжело становится, начинается аритмия, тоже нельзя. Второй момент. Можно ли назначать гормоны? В первые дни думаю, что нет, если только у пациентки нет такого заболевания, как бронхиальная астма. Тоже нельзя. Отвары и настои трав. Еще раз говорю, что многие отвары и настои – это рвотные травы. Усиливают секрецию, человек захлебывается в мокроте. И вы будете на приеме вести больничные листы и не понимать, что же делать с пациентами. Я бы хотела остановиться еще на том, что лечить надо, начиная, если это вирусная инфекция, назначением противовирусных препаратов, возможно назначение бронхолитиков, но не сочетать бронхолитиков во избежание побочных эффектов со стороны сердечно-сосудистой системы. Обязательно нужны жаропонижающие, противовоспалительные препараты. Возможно, если проблема с носом, то назначение антикоагулянтов, препараты, которые снимают отечность носа, и назначение обследования. Как только в обследовании вы видите есть воспаление, вы сможете всегда скорректировать лечение. Либо назначить антибактериальные препараты, либо гормональные препараты. Так что лечите своих пациентов правильно,
Я всегда на связи. Хочу пожелать еще раз здоровья. Пусть осень будет, остатки осени будут такие же красивые, как на этом слайде. И всего хорошего.